По Покровскому тракту Якутска торжественно запустили электроэнергию в будущем новом микрорайоне столицы. Это участок с 10 по 16 километр. Жилой район должны заселить около 10 тысяч горожан. Сюжет Саргаланы Захаровой. Семья Егоровых приобрела участок на правой стороне Покровского тракта 2 года назад. Однако строительство дома и обустройство территории затянулось из-за отсутствия каких-либо благ цивилизации на участке. Но теперь, как поделилась хозяйка, с появлением электроэнергии работа пойдет полным ходом. Подключением электричества, надеюсь, что соседи наши начнут застраиваться, так сказать, обживать свои участки. Мы тоже начнем активно обживать, обустраиваться. Подвод электричества к новому жилому району оказалась непростой задачей. И не только это. Проектировка расположения инженерных сетей в общем. Проблема состояла в том, что в свое время участки продали в качестве сельхозугодий, поэтому между ними не было ни метра свободной земли. Когда их перевели в статус индивидуального жилищного строительства, то оказалось, что у собственников придется отрезать под красные линии от 1 до 10 метров. По части проекта красных линий она в прошлом году решена, но есть, конечно, некоторые моменты, что собственники это с трудом воспринимают. Я их тоже понимаю, но работу местного самоуправления тоже понятно, да, поэтому этот вопрос мы решаем и должны решить в пользу тех собственников, которые попали под красным линиям. Но несмотря на все трудности, первый шаг к началу развития микрорайона дан. Открыта первая подстанция электроэнергии. Планируем освоить все эти участки в течение 3 лет. Также будет к концу года начнем строительство основной магистральной линии. Ну и, соответственно, будут также строиться новые подстанции уже этим летом. Следующий этап этого года – продолжение электрификации и запуск маршрутных автобусов по трассе. А в следующем году в новом жилом районе должны начать газификацию и построить дороги. Все работы по благоустройству планируют завершить уже через 3 года. Саргалана Захарова, Дмитрий Сергучев, НВК Саха, Якутск.